В мультимедийном историческом парке сегодня работают 9 выставок, и благодаря международным спортивным играм «Дети Азии» посещаемость парка только за июнь почти превысила 20 тысяч. Это стало возможным благодаря совместной работе с дирекцией международных спортивных игр «Дети Азии», Министерством культуры Якутии и коллективу исторического парка. Особую благодарность выражаем музеям и организациям, предоставившим экспонаты для данной выставки. Я очень благодарен музею, Министерству культуры, что сегодня эта выставка состоялась и открылась. Конечно, может быть, хотелось бы еще масштабнее, еще больше, но мне кажется, очень лаконично, правильно, очень красочно, поэтому сердце радуется. И больше ничего вот такого невозможно сказать, потому что Михаил Ефимович есть его цитаты. Мы видим историю развития игр «Дети Азии» так, как он хотел, поэтому мне кажется прекрасно. Мы окрыленные, одухотворенные, что историческая справедливость, как основателя международных спортивных игр «Дети Азии», оно, мне кажется, здесь прекрасно и очень уместно, и она непосредственно связана с историей международных спортивных игр «Дети Азии». И я очень надеюсь, что много наших соотечественников и иностранных участников посетят эту выставку. Поэтому я только рад и очень рад. Действительно, первый президент основал игры «Дети Азии», да, оно сколыхнуло, да, не 10 человек, не 50 человек, а тысячи, сотни тысяч, так, якутян, потом россиян, потом мира. Понимаете, это именно идея, которая воплотилась в реальность, в жизнь. На выставке можно увидеть лица знаменитых спортсменов, для которых международные спортивные игры стали первой ступенью в длинной спортивной карьере, приведшей на пьедестал победителей Олимпийских игр. История организации данных спортивных игр показывает, каким образом в середине 90-х наша республика, находясь в сложных социально-экономических условиях, сумела выйти на мировую арену проведения спортивных игр. Как раз-таки эта выставка, мне кажется, может стать таким основоположником, получается, истории вот такого основного мероприятия для нашей республики, да и вообще всего азиатского региона, как «Дети Азии». То есть, как эти игры создавались, кем они создавались, конкретно фигура Михаила Ефимовича Николаева, первого президента Республики Саха-Якутия. Конечно же, если красной линией проводить идею Михаила Ефимовича Николаева о оздоровлении народа, как и одной из самых ключевых и фундаментальных основ вообще оздоровления всей нации, то, в принципе, мне кажется, эта выставка, повествуя свою историю, как эти игры начинались, может очень многих людей вдохновить. «Дети Азии. От идеи к истории» — это уникальный мультимедийный проект, которым восхищаются представители команд, участвующих в международных спортивных играх. Выставку посетили как организаторы игр, так и зарубежные спортсмены. Сегодня поток посетителей также не ослабевает. В историческом парке организовано экскурсионное обслуживание. Спортсмены из Палестины, Казахстана, Узбекистана, Пакистана побывали на выставке одними из первых. Также участникам игр дана возможность оставить автограф у нас в историческом парке, показать, что они здесь были. Я Галибов Шалджахон Завхидинович, занимаюсь видом спорта самбо. Для себя узнал, оказывается, «Дети Азии» участвуют очень много стран. Еще, оказывается, в прошлых «Дети Азии» очень были красивые медали в виде мамонта. Меня зовут Лектес Бекзат, я участвую за сборную Казахстана по волейболу. Вот мы посетили экскурсию по детям Азии. На выставке самое интересное было, это когда проходили зимние «Дети Азии», не в Якутске. Потом после этого проводились 7-е игры «Дети Азии», тоже не в Якутске, из-за того, что была пандемия в 2020 году. Экскурсия понравилась, очень интересно.